Чё? А где кровь? Какая кровь? Тут кровь была. Какая кровь? У тебя шиза, что ли? Ты что, гонишь? Это ты гонишь. Только не говори, что это мне приснилось. Тут точно была кровь в форме креста. Ты, короче, Вот на вот это вот стой, все. погоди, ты шел. А Картун Кэт где? Какой Картун Там Кэт? было 2 Картун Кэта. Он в клетке сидит. Пошли посмотрим. Короче, ты шел Да ну не может же ты такого шел быть. в клетке с Картун Кэтом, и нам, Не верю. И нам на мою рацию фонд ACP. Так, это я помню. А потом ты просто Нет. вырубился. Не может такого быть. Вот смотри, кот. Да ну не может быть такого. Я же видел, их было 2. Или он просто телепортировался. Вот он сбежал. Странно. А мой хоть на месте. Да, мой. Так, ладно, все равно. Так, ты там где? О чем ты вообще говоришь? И еще скажи, что я куда-то пропал, да? Прям исчез на глазах. Ну да. Ты дурак? Да Нет, скажи мне, ты дурак? Нет, ну серьезно, ты типа на глазах пропал. Я тут, типа, мы были, там был какой-то звук в яме. Ну и? Мы туда пошли. Ну, смотри. Звук в яме был, да, только ты перед этим звуком вырубился. Потом наступил звук, я такой думал, ну не буду же я идти на этот звук один. Я такой решил, тебя буду. Ты где-то минут 5 провалялся. Так. Ты задавал мне, дочь, какое-то проклятое место. Может, лучше не будем идти туда? Давай пойдем. Давай возьми хоть что-нибудь. Ладно. Да нет, здесь вроде ничего. Может, в этом месте есть что-то. Ладно, так. Да нет, здесь ничего нету, что за бред? Посмотри сам, пойди, проверь. Ладно, я пока в дом пойду. Я залезу на вышку, посмотрю, может, что-то увижу. Ага, давай. А я Может, SCP-шников А я увижу. пока думаю. Давай. Нет, ну не могло же мне это присниться. Странно, конечно. А вон он стоит. Вон он там стоит. Я лучше здесь посижу. Чё? Не зря я там здесь начал сидеть. Изыди демон. Так, это, наверное, у меня уже разыгралась паранойя. Я лучше пойду. А ты где? Чё? Стой. Я тут бегаю по всей деревне. Ищу, ты чё убежал и не сказал? Да ну не может такого быть, блин. Кого не может? Ты же там только что был. А перед этим вообще пропал оттуда. Ты шизик? Это все было видно на камере, я тебе показать могу. Я не знаю, что это? Может... Мне тебе на камеру показать? Да, давай. Давай. Ну что, теперь ты мне веришь? Да, но меня там не было. Я бегал тут по всей деревне, тебя искал. Ты не сказал мне, что пошел в вышку? Я тебе говорю, ну, блин. На камере было видно, что я сказал тебе, я пошел на вышку, осмотрюсь, может там SCP-шники едут. Кто-то вообще-то ковывает в моей одежде и в моем шескафандре. Знаешь, что о чем я задумался? Надо пойти Картун Кэта проверить. Может, это кот контролирует наше сознание? Не знаю, доросли его мозги до этого или нет. Хотя на камеру как он может повлиять? Блин, не нравится мне это. Кот здесь. Нет, ну это бред какой-то. Кот-то здесь. Может, давай его убьем? Нет, его SCP-шники. Хотя SCP-шники заберут. Должны завтра это плату. Надеюсь, что, конечно, не знаю.
Ну да, ну просто если мы его Что ты убьем, улыбаешься? Что ты улыбаешься, котяра ты? то он всегда такой забыл. Это... Эм, Что не умеешь залазить на деревья? дай руку, я к тебе подтянусь. Давай. Ага. Ага, спасибо. Посмотрим с высоты. Так. Вот. Деревня как деревня. Не знаю, что ты там попридумывал. Да какой я напридумал, я тебе видео показал же. Да верю, но не знаю. Ну это странно. Очень странно. Очень. Под словом очень странно я имею в виду безумно странно. Что? Еще и день настал. Резко. Ты Резко. заметил? Да. Из-за этого Опять я какая-то испугался. паранормальщина, что ли, не знаю. Так. Ночь. Опять. День. Что творится с миром? Ты что-то видишь? Конечно же вижу, не слепой. У меня есть глаза. Нет, ну серьезно, ведь деревня как деревня. Да. А сейчас вообще глубокая ночь настала. Ненормально. Слушай, А вот дождь не уходит вообще-то. Дождь-то не уходит. вообще не уходит. Да, это что за деревня? Да. Какая Так, я сюда больше никогда в жизни не вернусь. Если будешь заставлять меня ехать сюда на дело, даже не думай, я не вернусь. Вернешься, мы должны людям помогать. Блин, точно. Наша Это, работа. а у тебя еда есть? Да. Много? Да. А, ну дашь мне потом. На. А, рыба. Круто, спасибо. Как тебе сородичи есть? Ай, вообще-то я гусь. Ну, вышел поплавать. Так, Ладно. не нравится мне все-таки это. Мне тоже. Поверь, мне тоже. Да уж. Ладно, го на просмотр деревни. Много. Начни слышать, потому что ты там последний раз паранормальщину видел. Так. Фух. Не хочется мне опять туда лезть. С Богом. Ну да, не хочется мне опять сюда лезть. Ну раз уж надо, то надо. Так. Прием. Да, У прием. нас есть проблемы. Какие? Я, короче, решил проверить этот дом, где мы ночевали, и Боже, его зачем? здесь нету. Здесь в натуре нет дома. Быстрее спускайся сюда, конец Ты связи. что, дурачок? Так, сейчас я что-то... Здесь в натуре нет дома. Ты что, дурачок? В смысле нету? Ну, Покажи не мне. знаю. Нет, ты дурачок, скажи мне. Не знаю. Сзади Картун Кэт был. Кто, где? Картун Кэт. Где? Вот он, в доме. Где? Ты передо мной. Перед тобой он. Я его не вижу. Да ты че, Ты издеваешься? Да я что, сейчас с ним дерусь? Зачем ты по воздуху бьешь? Да, боже мой. Ай, Кто тебя ударил? Картун Кэт, блин. Я хоть правильно бил? Да. Нет. На. Да, ударил. Так. Да где Картун Кэт? Ты шизик реально. Так. Это и я вижу. А? Это и я вижу. Какого черта? Ты тоже это видишь? Конечно. Как-то не видеть. Они что, друг на друга смотрят? Или как?